Прокуратурой Чебоксарского района утверждено обвинительное заключение по уголовному делу в отношении 47-летнего местного жителя, обвиняемого в совершении преступления, предусмотренного частью 1 статьи 119 УК РФ. Предварительным следствием установлено, что днем 15 октября 2019 года обвиняемый, находясь у себя дома в селе Ишлеи Чебоксарского района в состоянии алкогольного опьянения в ходе скандала на почве личных неприязненных отношений со своей супругой, держа в руках топор, схватив потерпевшую за волосы и высказывал в ее адрес слова угрозы убийством и физической расправы, которые в силу сложившейся обстановки были восприняты потерпевшей реальным. В ходе предварительного расследования обвиняемый вину в совершении инкриминируемого ему преступления признал в полном объеме, в содеянном раскаялся. Следствие по уголовному делу произведено следственным отделом по городу Новочебоксарск. Уголовное дело для рассмотрения по существу прокуратурой направлено в суд. По требованию прокуратуры Ленинского района города Чебоксары суд принял решение о блокировке интернет-ресурсов с информацией о продаже медицинских документов. Прокуратурой Ленинского района города Чебоксары в ходе мониторинга сети интернет на предмет размещения информации, противоречащей требованиям федерального законодательства, выявлены факты размещения на интернет-сайтах информации о продаже медицинских справок в дистанционной форме без посещения лечебного учреждения. Доступ к данной информации был свободным для просмотра неограниченным количеством пользователей сети интернет, не требовал предварительной регистрации и пароля. Вместе с тем, распространение такой информации нарушает требования законодательства о лицензировании медицинской деятельности и влечет предусмотренную законом ответственность. Согласно федеральному закону от 27 июля номер 149 ФЗ об информации, информационных технологиях и о защите информации, запрещается распространение информации. За это предусмотрена уголовная или административная ответственность. В этой связи прокуратурой района в Ленинский районный суд города Чебоксары направлено 2 административных исковых заявления о признании информации, размещенной на выявленных интернет-сайтах, запрещенной к распространению на территории Российской Федерации. Решением суда исковые требования прокуратуры района удовлетворены в полном объеме. После вступления решений суда в законную силу будут приняты меры по реальной блокировке указанных интернет-ресурсов. Шумерлинской межрайонной прокуратурой проведена проверка по обращению местного жителя о нарушении администрации города его жилищных прав. Проведенной проверкой установлено, что постановлением главы администрации города Шумерля заявитель, относящийся к категории детей-сирот, включен в список детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей, которые подлежат обеспечению благоустроенными жилыми помещениями специализированного жилищного фонда по договорам найма специализированных жилых помещений. На момент проверки у заявителя возникли реальные основания для предоставления ему благоустроенного жилого помещения специализированного жилищного фонда по договору найма специализированных жилых помещений. Между тем, администрации города Шумерля заявителю благоустроенное жилое помещение по настоящее время не предоставлено. В связи с этим Шумерлинской межрайонной прокуратурой в суд направлено исковое заявление об обязании администрации города Шумерля предоставить нуждающемуся благоустроенное жилое помещение по договору найма специализированных жилых помещений общей площадью не ниже установленных социальных норм. В настоящее время исковое заявление прокуратуры находится на рассмотрении. В Бресенском районе вынесен приговор по факту мошенничества при строительстве жилого дома по программе переселения граждан из ветхого и аварийного жилья. Прокуратура Бресенского района поддержано обвинительное заключение по уголовному делу в отношении 46-летнего жителя Вурнарского района. Он обвиняется в совершении преступления, предусмотренного частью 3 статьи 159 УК РФ. В судебном заседании установлено, что подсудимый, являясь руководителем строительной организации в период с 22 июня 2016 года по 28 февраля 2017 года, совершил хищение денежных средств администрации Бресенского района в крупном размере путем обмана и злоупотребления доверием должностных лиц. Так, при строительстве дома в поселке Буинский Бресенского района по программе переселения граждан из ветхого и аварийного жилья он выполнил работы с менее дорогостоящими материалами и не в полном объеме. Общий ущерб от его действий составил более 262 тысяч рублей. Несмотря на то, что подсудимый вину признал лишь частично, государственным обвинителем в судебном заседании представлены доказательства, полностью изобличающие его вину в совершенном преступлении. Подсудимый в ходе предварительного следствия частично возместил ущерб, причиненный преступлением. Суд с учетом позиции государственного обвинителя и данных о личности виновного назначил ему наказание в виде 2 лет лишения свободы условно с испытательным сроком 2 года. Также удовлетворен гражданский иск администрации района о взыскании с него в пользу бюджета района причиненного преступлением ущерба. Приговор не вступил в законную силу. Отмечаем, что уголовное дело было возбуждено по результатам проведенной прокурорской проверки. Прокуратурой Чувашской Республики направлено в суд уголовное дело в отношении участников организованной группы обманывающих граждан с помощью популярного сайта объявлений. Прокуратурой Чувашской Республики утверждено обвинительное заключение по уголовному делу в отношении 7 участников организованной преступной группы, которым предъявлено обвинение в совершении преступлений, предусмотренных частью 4 статьи 159 УК РФ. По версии следствия, в период с января по декабрь 2018 года 7 участников организованной группы
в состав которой входили граждане Узбекистана, Украины и России, с целью похищения денежных средств граждан размещали на популярном интернет-сайте бесплатных объявлений заведомо ложные сообщения о продаже автомобильных запчастей. Обратившимся к ним покупателям они предлагали перечислить им стоимость якобы продаваемого товара, а после перевода денежных средств переставали отвечать на звонки. Участники преступной группы были установлены и задержаны сотрудниками МВД по Чувашской республике на территории города Балашиха Московской области. В настоящее время они находятся под стражей. Проведенным расследованием установлено 10 эпизодов преступной деятельности групп, ущерб от которых составил около 100 тысяч рублей. После утверждения прокуратурой обвинительного заключения материалы уголовного дела направлены в Московский районный суд города Чебоксары для рассмотрения по существу. Глава администрации Маринско-Посадского района привлечен к ответственности за использование служебного автотранспорта в личных целях. Прокуратурой Маринско-Посадского района проведена проверка соблюдения федерального законодательства в администрации Маринско-Посадского района. Установлено, что глава администрации Маринско-Посадского района допустил использование в личных, не связанных со службой целях, средства материально-технического обеспечения администрации района, автомобиля марки Chevrolet Niva, предназначенного только для служебной деятельности. Указанный факт выявлен в ходе проверочных мероприятий, в том числе с использованием информации с камер наблюдения за транспортными потоками. По данному факту в отношении главы администрации Маринско-Посадского района прокуратурой района возбуждено дело об административном правонарушении, предусмотренной статьей 19.1 КоАП РФ. Глава района свою вину в совершении указанного правонарушения не признал. Суд, рассмотрев материалы дела, согласился с доводами прокуратуры, признав должностное лицо виновным в совершении правонарушения с назначением ему наказания в виде штрафа. В последующем жалоба привлеченного к административной ответственности должностного лица решением вышестоящего суда также оставлена без удовлетворения. Постановление суда вступило в законную силу. Информация предоставлена пресс-службой прокуратуры Чувашской республики. Текст читал Антоний Николаев.